Сейчас мы решили пройтись вот на такую смотровую площадку небольшую. Но опять же, вот он, центральный наш вид Бурдж-Халифы. И вот новые дома, которые сейчас сдаются уже, ну, может быть, уже даже сданы. Все вокруг в Имаре, это самый крупный застройщик, и посередине гостиница Вида. Если вы где-нибудь, когда-нибудь вдруг увидели бренд Вида, знаете, это Имар. Это бренд как Ferrari, там, допустим, как Porsche, Mercedes там, и так далее. То есть никто другой строить не будет. Строит Имар. Может быть, максимум, что делает, сдает в управление. Вот. Так что вот так вот. Хочу поделиться с вами просто впечатлениями данных мест.